был задержан как просто подоз... ввиду э, наличия подозрений, что он может быть причастен к сепаратистам. Вот, но впоследствии во время беседы э, не было установлено никаких ф -ф фактов доказательств о его, его причастности к сепаратистам, и он был отпущен. В процессе последующих были проведены боевые действия, зачистка города. И они пытались нет, на машине нет, нет. в количестве трех человек уйти Больше из города. Батя. Да, нет. да? Нет, Это, да. да здесь, блядь, вот нет, этот блядь. негодяй был вчера задержан, парнями на блокпосту отпустили, блядь. Тупое оружие, я местный житель, блядь. После этого взяли его, блядь. Он сидел, блядь, да, а, нет, с винтовкой, и там да, еще да, недалеко да. еще трое таких же, блядь. Убивал людей, вчера двоих убили, блядь. Парней молодых, блядь, с кем мы вчера входили в город, блядь. Вот, посмотрите, рожа. Не надо его. Не, не, то для него быстро смерть. Что путано. Ну надо так, чтобы дох, как собака Якобы у него, на его счету имеется, ну, с его слов только один убитый. Что путать? Правильно, а ты кто? Вот это правильно. Вот вы. А, то то для него, блядь, слабо рассказывал, где их, тут тренировал это. Ма, мы Местный, Местный? Местный. Собака, нахуй. Это я обратите, вот я пацанов вложил, блядь. Обратите внимание, чем наши отличаются от их, блядь. Наши, вчера, блядь, наши блядь, просто, их, их не то берут, блядь, блядь, разбирают знаете? на кусочки. Это вот да. только от пиздец блядь. Скотина, блядь. Камыр. Vamos sair,